Доброго вечора, шановні колеги, доброго вечора, шановні болівальники. Хочеться спершу вас поздоровити з відновленням чемпіонату України. Хочеться вас привітати на нашій традиційній післямачовій прес-конференції. За традицією, першим до нас завітав головний тренер, гостей Сергій Горьович Жицький. Ну, перше запитання я дозволю собі задати. Пополуть, будь ласка, гру, яка ще й не залишилась по так би мовити. Ви знаєте, по гарячим сюдам не саме інше, що можна робити, але так як складалася гра по факту, то гра йшла до забитого м'яча. Я вже була якась на нас перила, були добрі емоції, але після забитого м'яча взагалі то так сталося, що команда ну, не то, що не зібралася, але не могла продовжувати в тому ж в ритмі, в тому, що ж ігровий манері. Сразу кинулись забити гол з тим, щоб відігратися, але сталося так, як сталося. І ті заміни, що були, вони не привели, на жаль, до поліпшення, знаєте, психологічно не просто пропустити м'яч проти вітру, а тоді другий тайм грати. За вітру ми пропустили. А тоді грати проти вітру другий тайм навала, і сталося що сталося. Так що... Але ті, ті моменти були, які там були. Скажіть, будь ласка, от, як може вплинути на долю команди те, що ви зараз займаєте останнє місце і чи ви працюєте з прицілом на майбутнє? Знаєте, ми все робимо так, щоб на гравців це не впливало. Але чи вдається нам ну, третя поспіль гра і 1-0? На виїзді, один-ноль, один на виїзді і два нолі, якщо можна сказати вдома, там були такі складні умови, я не хотів би доказати. Е, я думаю, що впливає. Всі ж живі люди, як би їх ну, налаштовували, але живі люди нікого то всі знають, що ми там ну, по ряду причин не зможемо виступити дуже вдало, дуже-дуже. Але ми ставимо ці перед, перед кожною грою максимально зреалізувати свої можливості і здібності. Щось здається, щось ні. Але я думаю, що воно як ви з... маєте рацію таких питань. Так, Будь ласка, панове, ще запитання немає. Давайте подякуємо головному тренеру і побажаємо йому в подальшому успіхів. До нашої прес-конференції долучився головний тренер ПФК Арсенал Київщина Микола Вікторович Вертен. Ну по перше, дозвольте привітати вас з такою бажаною, з такою довгоочікуваною, з такою ну вкрай просто потрібною перемогою для нас. І перше запитання: покоментуйте, будь ласка, ту гру, яка от ще не завершилася. Ну, по-гарячому сложно давати э, коментувати наконец-то, наконец-то. абсолютно не получился, но я все равно благодарен ребятам за тот характер, которого нам не хватало. Они Все равно молодцы, не получалось, старались, бились, ошибались. Ну хотелось бы, что еще добавить, что в какой-то мере, ну не в какой-то, а очень меня огорчил второй тайм. Почему? Потому что мы только торопились вперед, сыграли 16. Херсоном 16 игр, на 17 уже. И вот такой игры, как в тайме, я, я, не видел. Мы не играли так вот. Почему? Мне сложно сказать. Я понимаю, что ввел двух новых игроков. Я почему говорю двух новых? Потому что Маринчук долго болел и Котрёк пропускал, вышел в позицию. И если Маринчук приносил пользу, да, нет, все они приносили пользу, я, я извиняюсь перед ребятами заранее, да, но они могут намного больше, да, чем они сегодня показали. И то, что даже э, меня поразило, опять-таки меня поразило, я повторяюсь, то, что мы сегодня играли только левым флангом. <связано> как, как я вижу, как я понимаю, да, у нас скоростные ребята, молодые скоростные ребята и скорость надо проявлять при амплитуде, при резком развороте атаки с одного фланга на другой, В то, что я от них требую. Я сегодня этого не увидел. Меня это очень огорчает, хотя опять-таки лишний группы не первый, да? Спасибо, уже пошел разбор игры. Но я этого не увидел. Вот мы в Черкасах со всеми, вот наш был козырь. Козырь, то, что мы от них требуем, мы делали. Мы резкий разворот фланга на фланг и побежали. Резкий разворот фланга на фланг и побежали. Сегодня мы как уперлись в один фланг. Не буду называть фамилии, будем разбираться. Да, ну я просто поражался. Если уже весь стадион видел, что мы играем одним флангом. Претензии есть и ко всем. Но то, что проявили, это характер. Ребятам спасибо еще раз. Новая арена, на которой вы сегодня впервые проводите официальный встречу. Или все удовлетворяет? Ну, но, это, не это не новая, новая арена, да. Получается, да, как бы фартовая, счастливая, да, <святый> <святый> я Бог, перехожу. Бог, uh, Боже, uh, счастливая, быть. но мы здесь тренируемся, нас, к нам здесь хорошо относятся. это наше поле, да, понятно, хотелось, чтобы оно было больше, хотелось бы, хотелось бы, хотелось бы, но моим то, шумаем и э, ну, хорошее сооружение, супер для города, когда в любое время э, года, да, можно выйти и играть в футбол. Так, пожалуйста, по-моему, ваше еще поле штучное, это перевага для Арсенала, или не Вы знаете, э, я предпочитаю играть на зеленом поле. Но поскольку мы всю зиму сидим на искусственном поле, да, играли турниры, тренировались, вышли перед Херсоном на три дня, на четыре дня. Спасибо, кстати, ребятам, которые нам позволили тренироваться. Я раз сири костя Сириционная станция. Сириционная станция да. костя Саша нас пустили бесплатно девятый тренируются. я удивился да спасибо им но мы все равно не нашли того что надо я извиняюсь костя я как бы да я издалека начинаю и мы сидим на штучном поле все зиму. нам надо выходить на землю ну, на, на газон ну, этого нету знаете что такое искусственное поле это минус 10 процентов брак. Ребята каждый по своему реагирует а, вот, на а, искусственное поле. Если у кого-то а, это выходка удовольствие, да, то для кого-то это проблема. На траве они выглядят намного лучше, да, чем а, на искусственном, и наоборот. А, на сегодняшний день а, в игре с Макеевкой они, вы же видели, они короткие средние, они сидят на этом уже ну год, наверное, а то и больше. Они тренируются, играют на искусственном, ну, там мы там с ними играли. Опять-таки, подготовительный период. Мы мало тренировались, мы очень много играли. Вот, где-то где есть плюс, а где-то есть минус. Что-то нашли, что-то потеряли. Ну, еще раз повторяюсь, ну, наверное, на сегодняшний день мы были в равных условиях. Так, вот у вас Павел Вікторовичу, з перемогою, віддай Бог, вона не остання і не лише на цьому ігровому майданчику. Спасіба. Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей. Щастить слава. Спасибо.